Представители знака зодиака Козерог. Козероги, мои дорогие, здравствуйте. Второй расклад. Согласиться нельзя. Остаться. События до конца 2024 года. Ретроградный Сатурн в Рыбах до 15 ноября. Сатурн– это суровый учитель, мои дорогие, ваша планета-управитель. Это в целом организация нашей жизни, это и структуры власти, и порядок, как и в нашей жизни, и порядок вообще. И нам предстоит уделить внимание некоторым сферам нашей жизни, и это причем не новая история. Скорее всего, Сатурн, строгий учитель, вернет нам что-то на пересмотр или доработку. Это какая-то часть проделанной нами работы или произошедших уже с нами событий до этого времени, которые пока еще не выстроились в логический ряд последовательностей. И нам предстоит это сделать до конца 2024 года. Отчасти может это напоминать дежавю, но фактически это по сути будет выбор или может говорить о нашей решимости по какому-то вопросу и ответственности. Представьте, что наша судьба – это как своеобразный огромный маховик. Как старший аркан, колесо фортуны нам всегда изображает колесо. Это вот та рулетка или тот штурвал судьбы, который мы должны держать крепко в руках. И нам предстоит еще запустить этот механизм. Мы могли пытаться прокрутить его раньше, но по каким-то причинам этот процесс стопорился, или маховик, как я говорю, заржавел, или мы крутили не в ту сторону. Но вот теперь наша задача запустить это колесо собственной судьбы так, чтобы все системы заработали слаженно, в унисон обстоятельствам, каким-то внешним условиям. И это период не в один месяц. Строгий учитель Сатурн дает нам время организовать свою жизнь, навести больше порядка. Ведь этой рулетке еще предстоит, преодолевая, может быть, ржавый скрип, какую-то заскорузлость, начать движение, а нам определить для себя следующее направление жизни, отстроив вот то или завершив. И то, что у нас сейчас в данный момент времени наиболее активно стоит на повестке дня. Вот есть какая-то история, которая мы не можем сказать, что этого нет. Или махнуть рукой, или отдать свою судьбу на волю случая. Давайте мы узнаем. У нас сегодня две колоды. И первая колода – колода добра. Образы карт прорисовала психолог, таролог Колет Барон Рид. И великолепная художница. На мой взгляд, очень красивые образы. Вот давайте мы на колоде добра зададим вопросы. Первая карта у нас будет неожиданности. Имеется в виду что-то, то, что может быть как неожиданность со знаком минус. Вот что нам подскажут карты. Немножко заглянем вперед. А что будут как приятности или в чем вы сильны, мои дорогие козероги? Что вам будет помогать? То есть в каком направлении все это идет? И 3 главных события до конца года. Может быть, сферы жизни, которым придется уделить внимание или как раз организовывать, упорядочивать. 6 Земли. Вы знаете, вам будут даны возможности, которые вы должны буквально увидеть. Иногда проходит по этой карте как помощь ангелов. Пусть не в этой колоде, но вообще любая 6 – это победа. Вот здесь у нас Пентакли или Земля. Поэтому решение успешное, удачное, решение финансовых вопросов. Может быть, это имущественные вопросы. Или согласование с банками. У кого-то рассчитаться по кредиту, у кого-то наоборот, может быть, взять ипотеку, и для этого нужны документы. Или определить свою стратегию по работе. Но вообще это карта самодостаточности, одна из лучших карт в колоде, как и на работу, так и на деньги. И карта нам говорит, что тут нужно все держать под контролем. Если мы говорим неожиданности, вот ничто, мои дорогие козероги, не должно ускользнуть из-под вашего внимания. По этой карте могут быть неожиданные ресурсы, вот конкретно деньги, или какие-то приятные и еще неожиданности. Но этому придется уделять внимание. Мы не можем что-то оставить или пустить на самотек. Здесь будет важно, как и критическое где-то мышление, с чем-то не просчитаться, так и буквально, может быть, сохранять свои финансы. Давайте мы тогда узнаем, что же со знаком плюс. 5 Земли нам как раз говорит о том, что благополучие, благосостояние, изобилие возможно. Но по 5 нам придется уравновесить, может быть, недопонимание с некоторыми людьми
и для кого-то конкретно закрыть финансовые бреши. Недостатка эта карта. Вообще так, во всех колодах пятерка, если мы говорим по нумерологии, это и есть какой-то недостаток. И тут вот по части нам говорят, ты можешь изменить как и личную жизнь, или если важные люди в вашей жизни имеются, присутствуют, и с ними был где-то конфликт, у вас будет прекрасная возможность нейтрализовать. Даже с теми людьми, может быть, вы с ними не согласны, но вы понимаете, что для вас это необходимый человек. Вас жизнь с ним еще столкнет. Карта говорит также, внешность обманчива, поэтому замечтаться точно не время. До конца 2024 года нужно подмечать. По этой карте смена ракурса. И, повторюсь, богатство доступны при нашем предельном внимании к мелочам. Вообще продуманность действий и не будет никаких неожиданностей. Или, вот как я вижу эти две карты, правда, для вас успешно уверенный период. И надо сказать, что для знаков Земли как раз Сатурн, он больше благоволит, особенно к вам, мои дорогие козероги. И, знаете, я бы сказала, в целом, вот планетарные энергии такие, что вы не должны себя загонять в угол от работы, буквально. Вы о себе должны вспомнить в этот период, по крайней мере, пока идет ретроградный Сатурн в рыбах. Позволить себе больше отдыха, нежели из-за гипертрофированного чувства ответственности пытаться сделать за кого-то работу, которую должен делать кто-то другой. Да, может быть, вы с высоты вашего опыта или с высоты вашей трудоспособности в течение второй половины года будете часто испытывать желание «ах, лучше сделаю сам» или «сама». А карты нам говорят, нет, у тебя сейчас какие-то другие задачи. Может быть, это человеку дает пространство. Неважно, что за человек, может быть близкий или коллега по работе. Ему жизнь такие испытания дает. Преодолевать что-то, научиться. А мы из лучших побуждений можем как и свое что-то упустить, так и человеку-то в принципе не дать этот опыт выработать. Вот такой тонкий нюанс продумайте. Правда, время для вас очень неплохое. При поддержке Сатурна. И если главное событие, верховная жрица, никому ничего не обещайте. Вот правда. Это та, которая все знает и умеет хранить тайны. По этой карте интуиция идет прежде всего. Научиться, может быть, слушать интуицию, подмечать. Это не само по себе событие, но как задача, можно так сказать, когда, с одной стороны, у кого-то может проиграться, тайное становится явным. Какую-то вы новость узнаете. Но могу еще и сказать другой момент, что где-то вы в глубине своей души могли уже предполагать, что по факту именно события выглядят вот таким вот образом. И просто какое-то подтверждение вы получите. Может быть и так. С другой стороны, вам, мои дорогие козероги, опять же, не спеша проанализировать какие-то важные в вашей жизни дела предлагаются по этой карте, потому что пусть не в этой колоде, верховная жрица всегда находится между двух колонн. Одна светлая, другая темная. Светлая – это то, что нам демонстрируют, а темное – то, что есть как подоплека или основа, то, что есть на самом деле. И поэтому быть внимательным может быть во всех сферах жизни. Допускать, по крайней мере, что моя задача увидеть какую-то истину. Не то, что мне демонстрируют люди, а то, что есть на самом деле. И, может быть, вот таким путем вы пересмотрите многие жизненные позиции или свои действия. Может быть, от чего-то и откажетесь, если мы говорим, недостаток проходит, для того, чтобы быть более успешным. Не из даже лучших побуждений, повторюсь, не в какой-то вопрос не включаться, потому что вы ведь не знаете, что в вашей судьбе, предположим, или как складываются обстоятельства для вас через месяц, через 2 недели, через день даже. И, возможно, если мы возьмем какие-то ненужные обязательства, мы придем к выводу, что я зря это сделал. Поэтому будьте продуманы. Вот критическое мышление точно помогает. Чем дело кончится? Выбор какой-то вам придется делать или в помощь интуиция, но не должно быть какой-то прокрастинации. Не должно быть, знаете, затянуто вот время самого выбора. Быть реалистом определенно стоит. Давайте мы посмотрим, чем сердце успокоится. Вам действительно, может быть, мои дорогие, придется буквально сохранять своего благополучия, деньги,
Вы можете, увы, с учетом Верховной Жрицы даже столкнуться с мошенниками. Как ни крути, семерка мечей – это карта вора. Пусть она нигде не прописана, но есть стойкое такое название этой карты, и значит, это не случайно. И с учетом Верховной Жрицы, это нам кто-то позиционирует себя, предположим, любимого в одном свете, а по факту помним про эту темную колонну. Это то, что нам предстоит только открыть или допустить, что человек не совсем откровенен с нами. По семерке мечей мы сохраняем себя и сохраняем свое имущество тоже. Будем внимательны к сумочкам, кошелькам, паролям аккаунтов, к электронным платежным системам, ко всему абсолютно. Может быть, кто-то и пытается вами, кстати, с учетом семерки кубков, проманипулировать. И тогда вот эти манипуляции вы должны увидеть. И у вас, понимаете, для вас, мои дорогие козероги, не должно быть никакой тайны. И если есть какой-то вопрос, который вызывает сомнения, точно нужно остановиться и подумать, почему мне интуиция дает такие подсказки. И, в принципе, какая-то неспешность и самосохранение для вас как главное событие. Давайте совет. Мы можем замечтаться, вы, мои дорогие козероги. Прекрасная карта, хорошего настроения. И как бы нам говорят, да, стабильный период. В целом, я понимаю, бывают какие-то нюансы. Мы не избавлены полностью от каких-то сюрпризов или от того, что для нас может быть неожиданным. Но в целом, вот если охарактеризовать этот период, он ведь благополучный. По пажу чаш как раз от благополучия мы можем получить какую-то восторженность. Или, если рассматриваем как совет, тоже нам говорят, вот по Верховной Жрице нам сказали, или по пятерке земли, ты где-то не замечтайся, внешность обманчива, и вам выпадает как и семерка мечей, так и паж чаш. И в этой колоде, посмотрите, молодой человек сидит, мечтает, у него, ну, где-то тут уже он выстроил какие-то планы или представляет что-то восторженно благополучное, и буквально и нам изображен поросенок, хрюша с крыльями. То есть не замечтаться до такой степени, чтобы не увидеть тех, кому не стоит доверять, может быть. Вот так. Будьте осторожны, я бы сказала. Таким образом, первосвященника карта, ну, тут все серьезно. Это аркан как иерофант. Здесь как все по закону. С одной стороны, это вы можете какие-то согласования проводить. Отчасти это карта вашей энергетики. Первосвященник – это он, наверное, как Сатурн, строгий учитель. Это когда мы уважаем традиции, когда мы уважаем иерархию, когда мы уважаем структуры власти, когда вносим как раз в нашу жизнь больше порядка, что-то обустраиваем и не идем против закона, не идем против системы. И значит, чего бы тут ни касалось, для вас, мои дорогие козероги, мало что-то сделать, но это должно быть еще именно в согласии с законными актами или подзаконными какими-то актами или нормами, регулировками в вашем обществе. Здесь не может быть какого-то просчета или надежды на авось. По карте первосвященник у кого-то могут произойти серьезные изменения в вашей жизни. Ведь меняется статус часто по карте первосвященник. У кого-то этот статус может измениться через личную жизнь, а у кого-то путем построения карьеры. Это карта уверенности, это карта в этой колоде духовной практики, ритуала, медитации. И поэтому впереди у нас Верховная Жрица. Посмотрите, еще один старший аркан. И не говорят они о конкретных каких-то событиях, а больше говорят о том, что учимся слушать себя. И не делаем ничего такого, чтобы нам осложнило жизнь. Вот это шестерка земли. Сохранять как и себя, так и доброе имя. Вот не рискуйте даже добрым именем. Но где-то и финансы тоже. Переворачивается королева пентаклей. Ух ты. И 15-й старший аркан. Карта дьявола нам говорит о том, что будет какое-то желание, когда вам очень захочется что-то совершить. Отчасти это вопросы страсти, но еще и вопросы денег. И тут самое главное не делать чего-то чересчур, чтобы игра какая-то не перешла в опасность. Будьте реалистами, мои дорогие. Королева пентаклей, ваша энергия, ваше трудолюбие, ваша настойчивость не
наверное, позволит не поддаться какому-то искушению, соблазну, чтобы себе буквально навредить. Будьте реалистами, где-то об этом нам тоже говорят карты. И если мы реалисты, тогда мы сумеем подмечать какие-то нюансы тонкие, которые могут свидетельствовать, к примеру, что кому-то не следует доверять. Или, может быть, в каком-то направлении нам не стоит торопиться двигаться, а посмотреть, как ситуация разовьется, и сделать прежде важные выводы. Чем дело кончится, давайте поясним. Тут могут быть какие-то предложения, может быть и по части личной жизни, но я больше вижу, что где-то все-таки работу, поскольку у вас выпадает карты Земли. И по двойке мечей это, вот как я сказала, быть реалистами. Девушка изображена с повязкой на глазах, а вороны пытаются эту повязку снять. У них не получается, они только создают как путаницу в ее волосах, запутавшись лапами. Вот какая-то паутина мысли может быть. И этот выбор сделать будет не так просто. Вот она прокрастинация или то, что мы хотим вроде сделать выбор, но никак не можем с чем-то определиться. Но надо определяться, исходя из реальности. Выбор действительно вам какой-то придется делать. Дело закончится, когда вы сделаете этот выбор однозначный. Чем сердце успокоится? Но вашим решением по тузу жезлов это наше решение. У кого-то это может быть посредством денег. Иногда говорят о новых способах заработка. Все зависит от того, какие вопросы у вас на повестке дня. Если это по части финансов, то тогда должно быть все в согласии с законом, повторюсь. Не должно быть, знаете как, азартных игр, например. Или какой-то мутной сделки, когда мы сегодня видим, что обстоятельства, допустим, они в одном каком-то ключе, но нам обещают золотые горы. Хотя на вас это не похоже, но замечтаться может каждый. Или очень красиво, правдоподобно кто-то может что-то рассказывать, а для вас вот нужно быть дважды реалистом, мои дорогие, потому что действительно сердце успокоится, когда вы сделаете какой-то важный выбор, когда вы увидите какую-то реальность. Вот нет этой пелены перед глазами или нет повязки на глазах, и тогда все постепенно становится на свои места. Вот странно. Сложно трактовать этот аркан, поскольку еще и карты не вполне конкретные. Давайте как совет. Но если мы говорим о риске, королева жезлов, как раз энергетика такова карты, что ее жизнь ставила на колени не один раз. Это карта позиции сильного человека, который надеется сам на себя. И жизнь научила о себе много не говорить. Уметь хранить тайны свои и чужие. Но, может быть, карта говорит, к тебе будут идти люди за советом в течение второй половины 2024 года. Будет много, в принципе, вокруг людей или какого-то общения. Но вам придется это фильтровать, мои дорогие. Каждый идет со своим. Или понимать с учетом семерки мечей, что не все тебе расскажут правду. И тебе придется постоянно эту информацию анализировать. И вот как раз анализ информации делает многократно сильнее нашу королеву жезлов, потому что она себя бережет в первую очередь. Она не хочет повторения каких-то прошлых ошибок. И работая с информацией, кто владеет, тот владеет всем, считается так. И где-то к вам через правильный анализ того, что происходит вокруг вас, что говорят люди и что они делают. Вам придется вот эти параллели, вот она вот по сути дела дуальность это, вам придется проводить, как будто демонстрируют одно, а по факту может быть другое. Обещают одно, а по факту может быть что-то совершенно противоположное. Не просчитаться. Но, повторюсь, у вас сильная позиция. Давайте мы откроем третье главное событие, двойка огня. Вы знаете, вот сохраняйте свои мысли, остроту своего суждения. Нам показан жираф, и поэтому это где-то ваша позиция, которая может быть совершенно не похожа на позиции всех остальных людей. По этой нам карте и говорят еще о том, что это творческие планы, где-то как рост амбиций и ваш профессиональный рост. Но договариваться придется. И здесь будет важно сохранить собственные принципы или то, что вы хотите построить, или как ваша какая-то далеко идущая цель, не случайно жираф. Вы как будто выше всех.
Вы видите дальше всех, прозорливее всех, но взаимодействовать с людьми придется. И, видимо, с каждым по-разному. Много людей действительно, может быть, за вторую половину 2024 года, и каждый будет какую-то свою цель преследовать, мои дорогие козероги. А вам нужно не поддаваться, может быть, на какие-то уловки или, наоборот, найти тех людей, которые, как вы, сами надежны. Или, если мы определяемся с чем-то, то любое дело вас должно радовать. Вот где нам хорошо, значит, в этом направлении нам следует двигаться. Но что это может быть? Давайте мы спросим, чем дело кончится по двойке огня. Вы можете делать действительно выбор. И тройка жезлов – это следующая карта. Это как мы открываем перед собой новый горизонт. Я могу предположить, правда, у кого-то статус поменяется через работу, или вы укрепите свои собственные позиции. Кто-то из вас пойдет учиться. Может быть, учиться как буквально учебное заведение, а может быть, вы не одни курсы пройдете за вторую половину года, и это для вас тоже открывает перспективы. Кто-то язык будет банально учить самостоятельно. Это то, что для нас служит каким-то подспорьем, и, возможно, в последующем это очень пригодится, и где-то из этих знаний вы можете буквально сделать деньги. По тройке жезлов нам говорят прочная позиция, и если вот какая-то была неразбериха, она как раз у вас решается, и вы уже видите совершенно новый горизонт своих возможностей. У кого-то через, повторюсь, должность, у кого-то, может быть, через события с учетом карты первосвященника, через личную жизнь. Но мы никуда не спешим. И даже не спешим, это не значит, что вот прокрастинацию, как я уже говорила, затягивать надолго. Нет, наша девушка остановилась, чтобы проверить, все ли она взяла с собой. Как последний штрих какой-то, чем сердце успокоится. Карта император. Тут действительно две карты, первосвященник и император. Есть возможность кардинально изменить свой статус. Может быть, мои дорогие козероги, кто-то изменит круг общения, когда будут другие люди, я вот уже об этом сказала. И как-то постепенно вас к этому может подводить судьба, когда вам самим вот этим императором придется быть. Где-то брать ответственность, и тогда не берите лишнюю ответственность, будьте аккуратны. Вот у нас уже нам об этом карты сказали, даже из лучших побуждений. Где-то и неспешность в принятии как и решений, так и особенно действий. Может быть, вам придется согласовывать конкретные какие-то документы, и там тоже не должно быть просчета, но все же по карте император это вас ждут совершенно новые возможности. Это карта власти и твердой уверенности в самом себе. Это вопросы как структуры власти, и мы говорим про не только про как бы круг общения, но может быть и согласование. И это еще иногда говорит о учреждениях образования с учетом карты первосвященник. Мои дорогие, те, кто занимаются преподавательской деятельностью, вы можете построить очень высокую карьеру, могу сказать так. Или вам могут, может быть, вы уже сейчас какую-то должность занимаете, и для вас откроются перспективы именно быть еще и преподавателем, учить кого-то. И так может проиграться по-разному. Много направлений по карте император. Но с учетом всего, что я сказала, мы не нарушаем закон. Самое главное, мы собой не рискуем. Для вас, мои дорогие козероги, это важно. Успевайте отдыхать. Помните, уставшие люди делают ошибки. Тут может Сатурн ретроградный как раз вам что-то стопорить, чтобы вы не спешили куда-то. Поэтому, если видите какое-либо дело, ну вот как-то вот оно со скрипом действительно идет, это повод задуматься, а надо ли мне туда спешить. Давайте достанем карту совета. Новые возможности. Паж жезлов. Сама по себе идея. Наш один жезл очертил круг, как цикл какой-то, и уже новая какая-то история у вас начинается. Тут действительно только что про статусы ваши говорила, поэтому для вас, мои дорогие козероги, будут возможности. У каждого свои. По пажу жезлов это нужно еще где-то будет проявлять смекалку или допустить в принципе, что не должно быть в вашей жизни риска.
Если я какое-то действие не просчитаю, то ситуация может выйти из-под контроля. А для вас, мои дорогие козероги, все должно быть у вас под контролем. Вот это как совет. Перекладывайте на себя и будьте счастливы, будьте любимы всегда.